Со своей пикантностью, остротой и пряностью. Три якорных ингредиента для этого супа – это галангал, простым языком говоря, это дикий имбирь. Также это листья лаймового дерева, именуемые кафир. Также это лимонграсс, в дословном переводе – лимон трава. Некоторым из вас, возможно, эти ингредиенты ни о чем не говорят, но все они собраны в покупной пасте, которую можно приобрести в любом магазине я не буду там, это, опускаться до <связать> рекламы какой-то элементарной. Ну, скажем, там, метров. Все эти ингредиенты, они здесь уже собраны. То есть эту пасту я буду использовать для приготовления соуса. Предупреждаю, будет немножко остро. И, учитывая ваши пожелания, я понимаю, что жгучую, острую кухню кушать не каждый может. Не все мы азиаты и не имеем таких парней. И наши рецепторы к этому не предрасположены. Поэтому я постараюсь максимально адаптировать данное блюдо под настроение, скажем так, нас православных людей. Terima kasih telah <laughs> menonton!